Добрый вечер-то, друзья мои. Сейчас вот захотел перед сном, что-то мне сильно захотелось приготовить себе вкуснейшие оладушки. Значит, тут мука, два яйца, кружка кефира, ложка соды. И вот такая-то красота получается, ребят. Вот такая красота. Оладушки, посмотрите, какие вкусные, сочные. И еще-то ложка-то сахара. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте лайки, делитесь этим видео. Всем добра, будьте все здоровы, едем дальше.